Я сходила на рынок. Самое главное, купила зелень себе, а то я уже неделю без нее. И купила сыр с маслом. Мой стратегический продукт. Без него никуда. Вот села, запишу сейчас вам маленькое видео и пойду домой. Пойду готовить. Сегодня постараюсь выложить обед. Сегодня я хочу пожарить рыбу себе, потому что уже надоело мясо и субпродукты, и курица. Ну, надо что-то разнообразить. Сегодня пожарю рыбу. Так что обед сегодня свой выложу. Следите, ждите, смотрите.